Добрый день, гости и постоянные зрители нашего канала. Камины и печи-камины с каждым годом становятся все более востребованным оборудованием и элементом дизайна загородного дома. Большим спросом пользуются чугунные и стальные каминные топки, которые позволяют быстро прогревать пространство и поддерживать в доме комфортный тепловой режим. Всем хороши каминные топки. Но для того, чтобы красиво и грамотно вписать топку в интерьер, ей нужна облицовка. При индивидуальном дизайне обустройство облицовки может быть достаточно дорогим и затратным по времени и силам. Посмотрите видео по ссылке в правом верхнем углу и оцените, как топка и изразцовая облицовка отлично вписались в интерьер гостиной в программе «Дачный ответ». Конечно, есть готовые решения для обустройства камина. Они позволяют облагородить внешний вид простой стальной или чугунной топки. Лидером по удобству и скорости установки являются облицовки, изготовленные из плит натурального камня. Я сегодня покажу вам, как облицовка из натурального талькохлорита выглядит на нашей топке Aston 700 и подробно расскажу о всех ее особенностях и характеристиках. Облицовка сделана из натурального талькохлорита, камня, который очень широко используется в улучшении теплового комфорта в банях и загородных домах. Талькохлорит быстро прогревается, хорошо держит тепло и обладает свойством медленно и равномерно отдавать энергию в окружающее пространство. Облицовка из этого камня долго остается теплой даже после окончания работы каминной топки. Ощутимый вес облицовки 285 килограммов и толстая 4-сантиметровая плита способствуют длительному удержанию тепла в толще камня. Индивидуальный красивый рисунок камня создает неповторимый дизайн. Полированная поверхность отлично вписывается в интерьер, а комбинации строгого серого цвета подходят к большинству дизайнерских решений. Кроме полированной плиты есть вариант поставки резной облицовки с объемными узорами на внешней поверхности. Такая облицовка отлично впишется в большинство классических стилей оформления помещений. Кроме облицовки для каминной топки Aston 700, в ассортименте представлены облицовки для других моделей каминных топок. Они различаются по размерам и высоте. А теперь вернемся к облицовке для Aston 700. Давайте посмотрим на размеры облицовки. Высота составляет 1276 мм. Ширина собранной облицовки 940 мм. Глубина облицовки 490 мм. Облицовка собирается по месту. Каменные плиты скрепляются между собой с помощью алюминиевых шин. При сборке нет необходимости использовать какие-либо растворы или составы. Сборка и установка облицовки проходит без грязи и занимает не более часа времени. На верхней крышке облицовки размещено отверстие для дымохода. Его диаметр составляет 170 мм. Для простоты установки крышка сделана составной, из двух частей. На крышку может устанавливаться приобретаемая отдельно облицовка дымохода, тоже сделанная из талькохлорита. В верхней части боковых стенок облицовки устроены щелевидные отверстия, через которые выходит нагретый воздух. Их размер 40 на 100 мм. Нижние щелевидные отверстия предназначены для забора холодного воздуха от пола. На передней поверхности облицовки, выше и ниже двери топки, есть небольшие выступы, напоминающие каминные полочки. Их ширина составляет 50 мм. Топка Aston 700, полный обзор и тест, который вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу, внутри облицовки размещается на подставке. Топка, подставка и облицовка отлично подходят друг к другу по размеру и не требуют дополнительной подгонки. Свободное пространство между топкой и облицовкой предназначено для движения нагретого воздуха. Именно за счет конвекции быстро нагревается помещение, что уже в первые минуты работы топки обеспечивает достаточное количество тепла. Все элементы управления выведены на переднюю поверхность самой каминной топки, и наличие облицовки никак не сказывается на удобстве обслуживания топочной камеры. Облицовка не мешает открыванию топочной двери, сохраняя полный объем движения дверного полотна. Массивная облицовка для каминной топки, сделанная из натурального талькохлорита, будет отлично смотреться практически в любом интерьере. Высокая тепловая инерционность, приятный внешний вид и продуманная конструкция делают эту облицовку правильным вариантом отделки топки Aston 700. Я желаю гостям и подписчикам канала горячих каминов, теплого дома и до новых встреч в эфире!